Ну вот, наш финик приехал с заправки с фреоном. Сейчас посмотрим, как крутится. То есть приехал с закрытыми окнами, значит, человек доволен. Привет, друзья! Вы на канале Easy to Install. Меня зовут Виталий. Давно мы с вами не виделись, но дело в том, что контент повторяющийся мне неинтересно выставлять, а интересные моменты бывает, что нет времени, бывает, что нет интересного контента. Но вот попался интересный контент. Дело в том, что я не только устанавливаю, я и ремонтирую автомобили. У меня опыт более 20 лет. И поэтому сейчас я хочу вам показать то, чего я не нашел на просторах интернета на русском языке. Ко мне попался Infiniti G37. И вот на нем не работает кондиционер. Так как сейчас становится жарко, с кондиционерами у всех проблемы. И Infiniti, я думаю, не единственная машина, которая с этим сталкивается. Но покажу я сейчас в данный момент, как разобраться с Infiniti. Довольно интересная работа. Сейчас я вам покажу некоторые нюансы и казусы. Итак, для того, чтобы сделать диагностику, нужно запустить двигатель. У нас запускается монитор, и как только включится, нужно будет нажать кнопочку выключения кондиционера и подождать 5 секунд, 5-6 секунд примерно. После этого включится режим диагностики, и нужно подождать еще секунд 10 после того, как это появилось, и появится следующая цифра, показывающая на то, что неисправно. В данный момент мы видим 24, 25 и 29. Если посмотреть в таблицу, это неисправность датчика температуры входного воздуха, входящего, датчик загазованности снаружи и датчик солнца. Ну, датчик солнца можно не обращать внимания, он может и немножко врать. То, что у нас сейчас актуально, это датчик температуры входящего воздуха и датчик загазованности. Нужно будет их проверить и заменить, либо отремонтировать. Табличные данные я оставлю для спонсоров в отдельном выпуске. Если вы станете спонсором моего канала, то сможете увидеть табличные данные на именно этот автомобиль. Далее проворачиваем регулятор температуры на один щелчок. Третья позиция диагностики диагностирует примерно около 40 секунд. Через 40 секунд должен выдать вторую цифру, которая будет указывать, что неисправно. Вот 40 секунд я подрезал немножко, вышло 3.0, значит здесь ошибок нет. Открываем следующую. Здесь идет диагностика всех функций направления воздуха и вентилятора. Регулируется она, то есть нажатием на кнопку обдува стекла. При нажатии переключается вентилятор и позиция направления воздуха. Еще раз нажимаем кнопку 4.3. Это слабый обдув получился, и направление ветра другое, и охлаждение. Так, 44. Дальше нагрев пошел. Да, пошел нагрев. 45. Тоже нагрев идет. И обдув стекла вот включился лобового. В данном случае мы произвели контроль заслонок и двигателя, то есть в полном объеме. Ну, на данном аппарате это все работает. Далее переключаем в следующую позицию, и это уже позиция идет корректировок и тонких настроек. Все настройки можно также прочитать в таблице и как бы в инструкции, которая на английском языке. Кто не знает английский, Google в помощь. Я не буду останавливаться на этих конкретике, что там и как, потому что в данный момент мне нужно запустить кондиционер. Поэтому я перейду пока что к проверке датчиков. Итак, разъем находится здесь. Я не стал разбирать. Вот он. То есть, если приглядеться, вот разъем, вон его ответная часть. Все это есть.
Сейчас замерю сопротивление датчика. И мы выясним, работает он или нет. Итак, сопротивление датчика у нас должно быть от 1 килоома до 5 где-то примерно. Так, ну сейчас перед глазами таблицы нет, но я помню, что это так, потому что изучал этот вопрос. И в данный момент, то есть у нас на датчике 0, обрыв. Скорее всего, датчик неисправен. Но чтобы его заменить, нужно разобрать полностью консоль и так далее. Я сейчас заниматься этим не хочу. Вот. Но я думаю, можно посмотреть в таблице параметры датчика и сымитировать, что у нас сейчас жарко. Так, я взял сопротивление, резистор, обычный резистор, то есть вот такой, ну примерно около 0,6-0,7 килоома. И я его сейчас поставлю. Так, мне одной рукой неудобно, я вам покажу чуть позже. Сейчас я его воткну. Так, вот так я сымитировал его. В общем, вместо датчика воткнул сопротивление. Оно будет постоянно, меняться не будет, но тем не менее будет это понятно. Датчик загазованности у нас находится под вот этим кожухом. Его нужно открутить. Здесь болты, клипсы, в общем, все снимается. Он запрокидывается. К нему привязана коса проводов, поэтому снять его, ну, снимать его не обязательно. Вот это датчик загазованности, вот он. Так, здесь с этой стороны мы видим, вон он, датчик температуры за бортом. И вот здесь вот датчик давления. Датчик давления хладагента. Вот, значит, что нам нужно сделать? Нам нужно заменить этот датчик, ремонту он не подлежит, то есть поэтому пришлось его приобрести. В данный момент я его уже установил. Вот, сымитировать его тоже не получится, потому что он идет, ну, там не сопротивление, там, то есть данные идут. После замены имитации датчиков проверяем еще раз. Ну, опять запускаем двигатель, включается система. Так, и нажимаем OFF и держим. Включилась система. Дальше смотрим, что у нас получится. Итак, солнечный датчик. Ну, солнечный датчик, на него можно не обращать внимания. Он у нас как солнце в зените пропадает, когда это, то есть это не ошибка. Это показывает. Все, и показывает, что 0. То есть все продиагностировано, ошибок нет. Значит, кондиционер должен работать. Так, включаем кондиционер. Выйти из диагностики можно либо заглушив машину, либо нажав на авто. Вот, включаем авто, включается кондиционер и начинает дуть. Так, дует не холодным. Дует не холодным. Ну, пойдемте посмотрим на компрессор. Итак, компрессор у нас включен, но не вращается. Так, я вот не знаю, как сделать так, чтобы... Вот так. Видно, что компрессор не вращается. Так, не вращается он. По диагностике все нормально, но в диагностике у нас нет датчика давления. То есть он под диагностики не выводит данные. Давайте попробуем посмотреть, есть ли у нас фреон. Так, нажать на золотник. Ну, он пустой, как я и предполагал. В общем, теперь нужно его заправить. Так, заправлять я не заправлю.
Надо будет отдать машину, чтобы ее заправили. Ну и потом я уточню, есть ли результат. Но я думаю, это все, потому что по диагностике у нас вышло. На данном этапе я отдаю машину владельцу, он ее заправит. После того, как он заправит ее, я уточню, как она работает. Если он подъедет, я обязательно сниму видео. Вот. Ну, в данный момент буду все собирать и отдавать. Ну вот климат я весь проконтролировал по таблице восстановления и проверки. В общем, у меня работает все, ошибок нет. Все, чего я не смог сделать, это заправить. Если вам было интересно это видео, поставьте лайк. Подпишитесь на канал, если вы этого еще не сделали. Возможно, я еще продолжу с ремонтами автомобилей, потому что время от времени попадаются интересные казусы и нюансы. И не всегда можно найти информацию на просторах интернета. Если вы владеете английским языком, ссылку на эти таблицы я также оставлю для спонсоров канала. Всем удачи, увидимся в ближайшем ролике. Ну вот наш финик приехал с заправки с фреоном. Сейчас посмотрим, как крутится. То есть приехал с закрытыми окнами, значит человек доволен. Сейчас посмотрим, как вращается компрессор. Так, сейчас не видно. Сейчас я фонариком подсвечу. Так, вот наш компрессор. И он вращается. При этом кондиционер в салоне работает.